Ты упомянул фразу автоматизировать ум, угу. да, и вот мы про искусственный интеллект начали зацепились. А что ты вкладываешь в это понятие автоматизировать ум? Ну, эм, я вкладываю в это понятие автоматизации умственной деятельности человека для того, чтобы производить больше, например, исследований и быстрее решать те задачи, которые перед нами стоят люди производят определенное количество человека часов полезной деятельности в направлении, в направлении исследований каких-нибудь важных задач. Например, преодоление старения человеческого организма для того, чтобы ну, получить больше времени, да. То есть смысл жизни, конечно, там не в том, чтобы преодолеть старение, но для того, чтобы э жить счастливо там и долго, нужно нужно жить долго, нужно вообще жить. Вот это первичная задача, которая, ну, по-моему, одна из главных задач, которая там. Она достижима по твоему мнению с помощью того вектора искусственного интеллекта, в котором мы сейчас движемся, этих методов? Ну, скажем так, сейчас в этом плане, наверное, лучшие из времен, которые были раньше, потому что, по крайней мере, сейчас эта тема, она в тренде. Э, нужно понимать, что искусственный интеллект позволяет создать вот больше человека часов научной деятельности, чем человек. Да? То есть, если создать саморазвивающийся искусственный интеллект, который будет сам генерировать теории, гипотезы, проверять их самостоятельно на практике, проводить эксперименты и прочее, то это позволит за какие-нибудь очень маленькие промежутки времени, типа, за день, за месяц, производить больше э, исследований полезных, чем было проведено всем человечеством за всю историю вместе взятым. Да? Ну, вот даже сейчас время э, развития технологий, оно сжимается, да? то есть за последние там, 20 лет было произведено в этом направлении больше технологий и полезных э, результатов, чем за предыдущие сто лет, за, при, за предыдущие 100 лет больше, чем за предыдущую тысячу лет. И, соответственно, даже тенденция эта указывает, это благодаря автоматизации. Даже эта тенденция указывает на то, что в ближайшее время э, автоматизация приведет к тому, что за самые ну, короткие промежутки времени, с этого момента, если не будет какого-то искусственного торможения этого процесса, история приведет к чему-то очень э, ну, такому впечатляющему. Тут, плане тут вынужден приживать, тут есть да. прям несколько тезисов, с которыми хочется оспорить. На самом деле мы находимся уже 60 лет в состоянии развития ИИ. Вот у нас название канала Перцептрон, если посмотреть, это термин то ли 54-го, да, то да. ли 64-го года, если я правильно помню. Да? То есть и ничего на самом деле не поменялось с точки зрения. Поменялась только вычислительная мощность и возможность сейчас гонять огромнейшее количество данных, учить нейросети по тем же алгоритмам. Ну, да, есть там некоторые новые методы обратной, забывания и все прочее, но концептуально то, о чем ты говоришь, ты говоришь вначале о так называемом сильном ИИ, да. да, то есть тот, который может себе выдвигать гипотезы, но есть очень много противоречий, что в принципе существующие методы а, обучения нейросетей могут дойти до сильного ИИ. Что ты об этом думаешь? Я думаю, что с высокой долей вероятности, наверное, не смогут. И я бы подходил, ну вот я даже в своей диссертации об этом пишу, что нужно подходить с точки зрения алгоритма э, того, как работает мышление, высокоуровневого алгоритма, да. Мы, мы надеемся, что, как? что мы запустим нейронную сеть, и она там внутри как-то там сама что-то поделает и сгенерирует нам результат правильный, да. То есть мы, в принципе, понимаем, как она работает, но при этом нейронная сеть — это такая вещь, которая вынуждена переоткрывать ну велосипед там с самого самого низу она должна для себя вот понятие там ну, атомы молекулы и прочие вещи для того чтобы адекватно взаимодействовать там, с физической средой переоткрыть полностью с нуля и при том случайным образом потому что мы же не вмешиваемся во внутренние слои того как она работает я бы подходил наверное с точки зрения алгоритма того, как работает мышление человеческое. Не с точки зрения структур, на которых оно работает. То есть одно дело 90 миллиардов нейронов, человеческий мозг да, и там масса процессов, которые проходят, это просто огромное количество. Но если разобраться, то сознание оперирует понятиями. Понятие, вот идея, да, что такое идея? Идея — это модель какого-либо предмета из реального мира, которая имеет ограниченное количество характеристик ну, модель вообще само понятие, да. Если подойти вот с такой точки зрения, то, например, как появляются новые идеи. Ну, то есть задача искусственного интеллекта в итоге генерить новые идеи и проверять их на практике, насколько они валидные. Если взять простой пример, вот есть идея синий, идея телефон, соединяем, получается синий телефон. Идея, не, никогда не существовавшая ранее, вот например, да, так работает мозг наш. И вообще... Это спорное утверждение. Ну почему? Деле. Любое творчество, а... это как бы из... общеизвестный факт, что любое творчество работает по принципу это анализа ряд, или синтеза. Мозг не работает без субъекта. Это одно из исследований. Поэтому. Но это другой вопрос. Вопрос пер мотивации. Пере пере да. Переносить, собственно говоря, э да не вопрос мотивации. Просто в при он в принципе не работает без субъекта. Так а Искусственный мы... интеллект тоже не будет работать без субъекта, вы будете его субъектом. Это машинка по решению задач, которые вы ставите. Просто более тонкая, чем калькулятор. Калькулятор ограничен ну, какими-то математическими расчетами. А это универсальная машина. Ставите любую задачу, он вам выдает решение которые зачем ее решать? У нас... В смысле зачем? Ну вы, А зачем калькулятору решать 2 плюс 3? Вот зачем? Потом, ну 2 плюс 3 это не задача создания чего-то нового. Это есть алгоритмическая задача. Мозг работает не алгоритмически. Да, алгоритмически. Ну вот это вот спорное Просто алгоритм более сложный, чем нам кажется. Мозг это машина, которая как-то работает по каким-то материальным принципам, которые можно исследовать, а можно не исследовать и сказать: да, это как бы там свыше благословение. Не, нет, я тут как человек, ну, я, да. как агностик, не человек неверующий. У меня нет какого-то божественного вмешательства но если, в этот если, процесс. Если не сверхъестественные причины, то только материальные механизмы. Материальные механизмы могут быть сложные, могут быть сложные, но они могут быть рано или поздно смоделированы и автоматизированы. Вот в этом суть.